У Севастополі триває робочий візит радника президента України Володимира Зубанова. За два дні перебування у нашому місті Володимир Олександрович провів ряд зустрічей та погодився відповісти на запитання преси. Тож, які перспективи очікують Севастополь та його мешканців, ви дізнаєтесь далі у актуальному інтерв'ю. ефективно, значить, всі пригрісі робота на складному направленні, тобто, ну, розвиття йде. Конечно, и такому городу, как Севастополь, будет легче. То есть это главная составляющая перспектива города, это значит, перспективы страны в целом, Украины. Есть перспективы, есть развитие, значит, поэтому Севастополь тоже будет иметь хорошие перспективы. А база у вас есть соответствующая. Я говорю, что с моей точки зрения у вас три составляющих вашего развития. Можно их переставлять значит, с третьего места, на первое, на второе или так. Значит, это военная, торговая и туристическая составляющая. Понятно, что составляющая торговая, туристическая по тем тенденциям, которые есть, они будут развиваться более высокими темпами, чем военная. Но тем не менее, учитывая состояние флотов, которое у нас есть техническое, да, срок их изготовления и так далее, то деваться некуда и России и Украине, как все-таки развивать значит, составляющую морскую. Что касается наших внутренних вопросов, то вы знаете, что действует программа обновления Черноморского флота Украины. Ну, я за подводную лодку не буду говорить, да? то есть, Но тем не менее, да, стояла, жарела, но наши средства, и все это есть, и уже экипаж получает какой-то опыт. И можно уже говорить о развитии даже погодной флота в перспективе, потому что было специалистов будет... Э, ну, опыт соответствующий. Но программа по строительству карбета, она работает, на трудности, военная составляющая очень важна. Не потому что Севастополь, э, ну, как база, а потому что есть четвертая важная задача и роль вашего города в истории не только Украины, да, а и России еще. Это как гуманитарная часть, это как город боевой славы. Как город мужества, это как пример для патриотического воспитания, и не только молодежи вообще. Он как пример, никуда не денешь этот пример, и поэтому была бы моя воля, я бы всех школьников, студентов, значит, специально значит, по графику значит, привозил до Севастополя, показывал все эти места, славных событий, значит, подвигов. Торговая составляющая, торгового порта, значит, она тоже умея, значит, условия, условиях, Севастополь имеет, и подъездные пути, железные дороги, замерзающий пол, порт, аэропорт, соответствующие нахождения вот в таком быстро развивающемся регионе экономическом части Европы. Европы и Азии, ну, скажем так. Но Турция имеет волновой внутренний продукт, по-моему, такой, как и Россия. Она вот она, может бы недалеко. Поэтому, естественно, это направление тоже будет развиваться и более интенсивно.